Если есть безмолвные речи, то они всех паям дороже. Укрывая трепетное одеяло ночью те, кто сказать не может, кто своих же признаний пугается и в словах не находит сил. Те обычно себе покупаю кофе, тебе берут, даже если ты не просил. Не геройство разбитых костяшек и не клятва порезанных рук, а простая забота, важнее всех песен и чувственных мук. Это когда вы на футболе и мячик летит прямо в лицо, он тебя прикрывает с собою, пряча тебя за плечо. Это не демонстративно нести на руках, на глазах у толпы зевак. Это просто знать, что ты неразговорчиво натощак, и заботливо оставлять тебя наедине со своими мыслями. Можно заблудиться и провалиться с числами, и не в годовщину на день влюбленных или в день твоего рождения, а всегда, всегда, без повода и предупреждения знать, сколько ложек растворимого кофе добавлять тебе в кипяток и оставлять любимому человеку самый большой кусок. В этих простых и не пафосных мелочах порой скрывается самая суть. Заранее проложить навигаторе правильный путь и не ругаться потом, если кто-то из вас не сразу нашел дорогу. Уважать другому его право на собственную свободу. И любовь может быть, конечно, старание и работа, но порой все чувства умещаются в букву «З». Забудь.